Да, прогулки в лесу иногда... Ничего себе! Ничего себе! Кто-то рассыпал конфеты в шоколадной глазури. Класс, блин! А как много! Блин, интересно, с чем они? Сейчас попробуем. Оп, оп. О, прикольно! Эти с изюмом, класс! А здесь что? Оп. Бля, а эти с орехами. Во, повезло! Классные конфеты. Вот эти с изюмом, а вот эти с арахисом. Класс, блин, во, прука!